الحمد لله الجميل في جلاله Хвала Аллаху, красивому в своем величии, великому в своей красоте, бесконечному в своем совершенстве. Да пребудут благословения и приветствия над моим господином Мухаммадом и его семейством, его сподвижниками и всех тех, кто последовал по его пути до Дня Суда. Тема прошлого урока была о страхе, как о положении макам, не как о состоянии, через которое проходит человек. Если его будет слишком много, он превратится в отчаяние. Если постоянно встречать людей с таким чувством, это превратится в отпугивание людей. Это положение макам происходит от познания Аллаха, свят Он и велик, Его величия и качеств, от размышлений о величественности строения Вселенной, которую мы осознаем. Тот, кто первый раз садится в самолет, испытывает почтительный страх, когда находится в воздухе под оболочкой атмосферы. Но когда он привыкнет к этому, страх проходит. Не у того, кто размышляет. Один из ученых-физиков, неверующий, точнее сказать, атеист, пусть наставит нас всех Аллах, выразил свою мысль, для которой я пока не нашел объяснения, из-за которой я, может быть, однажды повторно изучу такое понятие, как вера. Он сказал: чем больше я углубляюсь в свою специальность, чем лучше я разбираюсь в своей науке, тем больше я чувствую почет, страх и собственную малость перед этим миром вокруг меня. Другой философ сказал: представить этот мир без существования Бога — дело страшное. Он пока еще не верует, но он сказал, что представить жизнь без Бога — вещь непосильная, несмотря на его безверие. Страх, который мы испытываем перед каким-нибудь жизненным явлением, есть ответвление от основного страха, исходящего от познания Творца этой жизни. И нет противоречия между страхом и любовью к Нему. Страх не аннулирует любовь, как думают некоторые. Да, страх, основанный на невежестве, разрушает любовь. Невежественный страх аннулирует позитивность, противоречит обустраиванию земли, противоречит претворению справедливости, борьбы со злом, противоречит улучшению уровня жизни, противоречит преодолению преград. Таков невежественный страх. Но тема нашего разговора — страх, основанный на познании сущности величия Творца, свят Он и велик. И он не противоречит любви. Напротив, самый сильный вид страха в мире — это страх любящих. Разве вы видели в мире более сильный страх, чем боязнь пылающего от любви потерять любимого? Поэтому страх и любовь не только не противоречат, но и не существуют порознь. Но страх может отсутствовать в момент общения с любимым, и отсутствие его не значит его исчезновения, потому что после этого страх перед потерей любимого возвращается. Так он в постоянном страхе, любовь такого раба Аллаха имеет связь с положением макамом страха, непрерывную связь. Даже спокойствие, наступающее от довольства, наступающее от радости, наступающее от надежды на любимого, оно само по себе степень макам, и тоже не противоречит страху, так как они оба исходят от познания. Мое познание Его величия привело к страху перед Ним, а мое познание Его красоты привело меня к надежде на Него. Они не противоречат друг другу. Этот вопрос понятен. Почему же мы его так подробно изучаем? Хочешь правду? Загляни в себе душу. Каждый пусть посмотрит в себе душу. Есть аят, который бросает меня в размышления. Он связан с состоянием лицемеров. Да защитит нас всех Аллах от лицемерия, настоящего лицемерия, то есть показывания веры и скрывания неверия. Они придут в день суда вместе с верующими, стараясь примкнуть к ним, стать близко к ним. Ведь они привыкли в мирской жизни проводить свои жизни в мусульманских обществах, притворяясь мусульманами, чтобы таким образом с ними обращались как с мусульманами. Так, будучи с большинством, они могут распространять свой яд, сеять сомнения и обвинять подобно первым мунафикам. Все, чем они занимались — сеяние сомнений, критика и нападки на неоспоримое. Всевышний Аллах говорит в этом аяте: «Они взовут к ним. Разве мы не были с вами?» Мунафики зовут к му'минам, когда те станут заходить в рай, а мунафиков туда не будут пускать. Они взовут к ним: «Разве мы не были с вами?» Они ответят: «Да». Му'мины скажут: «Да, но...» и перечислят 5 проблем, из-за которых наши повелевающие зло души противятся страху, особенно в наше время. Они ответят: «Да, то есть вы были с нами, но вы искусили свои души». Это первая проблема. Вы добровольно искусили свои души своими страстями, осознавая это, своими шутками и комментариями, извинениями и оправданиями. Искусили свои души и замышляли против нас. Вы были с нами, но замышляли против веры и пытались разрушить ее истины. И вы сомневались, предпочитали сомнения убежденности и не искали неоспоримую правду. Сомнение в вашем случае не было этапом, побуждавшим вас к поиску. Вы сделали сомнение целью и способом. Наши сомнения приводят к серьезным исследованиям. Наш имам Аль-Газали считал сомнение инструментом постижения истины одним из основных инструментов. Кто не сомневается, тот не обретет истинное познание.
но речь идет о сомнении как о самоцели. Как в случае с философами нашего времени. Они живут в сомнениях, не признают незыблемых истин, и для них все относительно. Вся жизнь на сомнениях. Они следуют лишь мыслям, живут в таком состоянии. Он сказал: «Вы сомневались, и вас обольстили надежды. Вы жили в своих мечтах, сомнениях. Вы считали существование ахирата болтовней, думали: нет ахирата, и если он есть, то мы муслимы. Мы сказали: нет Бога, кроме Аллаха, и мы молились с ними». Кого ты пытаешься обмануть? Вас обольстили надежды, что вам простится, ведь мы сыны Аллаха и Его любимцы, поэтому в ад не зайдем, как сказали сыны Израилевы, когда они ослушивались приказов Аллаха, свят Он и велик. Вы сомневались и обольщались надеждами, пока не пришел приказ Аллаха. Пришла смерть, и вы познали все истины. Есть еще одна проблема. Соблазнитель обманул вас относительно Аллаха. Соблазнитель — это шайтан, который в этом случае имеет связь с душой человека. Значит, отказ от страха и протест против одной лишь мысли сделать синонимами гармонию с Богом и страх Божий — это невежество, навязанное человеку нафсом. Мы сказали, что твердое познание Аллаха, свят Он и велик, приводит человека к макаму страха. Это положение связано со знаниями? Да, связано. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Если бы вы знали, что я знаю». Это господин всех познавших Аллаха, имам всех указывающих путь к Аллаху, самый знающий из людей и самый познавший Аллаха говорит: «Если бы знали вы, что знаю я, то вы бы смеялись мало и плакали много, и не приближались бы к своим женам в постели», согласно хадису. Что это значит? Что нам надо жить в грусти? Нет. Он, да благословит его Аллах и приветствует, смеялся и шутил с сахабами, и не скрывал ни от кого свою радость, мир ему. Он женился, жил радостной семейной жизнью, да благословит его Аллах и приветствует. Тогда что это значит? Он сказал: «Если бы вы знали, что знаю я», учитывая слабость света познания в наших сердцах, которая еще не превратилась в макам познания. Связаны с макамом покаяния, и до него с макамом надежды, с положением терпения, с положением благодарности и с остальными положениями, то тогда вы бы были в таком затруднении. А с кем такое происходит, то он, наверное, убежит после этого, не вытерпев такой истины. И он будет жить в отрицании, говорить: «Нет, этого нет». Мозг человека, выжившего от тяжелой и непереносимой аварии, вырабатывает, согласно утверждению врачей, как говорил мне один психолог, сигналы в центральную память, которые стирают его чувства от происшествия, которое ему пришлось прожить, если он не выдержит этих воспоминаний для продолжения его жизни. Это называется состояние отрицания. Иногда даже в вопросах философии люди по всему миру живут сегодня в отрицании. Но давайте послушаем слова людей, достигнувших высот в макаме страха. Быть может, мы задумаемся об их смысле. Ибн Мубарак описал того, кто сможет жить таким возвышенным чувством страха. То, что может разбудить страх, то есть может расшевелить смыслы страха, чтобы они утвердились в душе положительным образом. То, что может разбудить страх, чтобы он поселился в сердце, то есть превратился в макам, а не в мимолетное состояние. То, что может разбудить страх, чтобы он поселился в сердце. Это постоянное ощущение Божьего контроля, тайно и явно. То есть поклоняться Аллаху так, как будто видишь Его, а если не видишь, то Он видит тебя. Вжить в состояние чувства взора Аллаха на себе, свят Он и велик. Тренировать нафс и воспитывать его на этом. Это поднимет тебя на макам страха, постоянная муракаба. Вот другое удивительное определение. Страх — это сила знаний о законах Вселенной. Еще раз. Страх — это сила знаний о законах Вселенной. Сила знаний о законах Аллаха во Вселенной. Также сказано: страх — это волнение сердца от величия Господа. Как мы уже упоминали об осознавании значения величия. Также сказано: боящийся тот, перед кем спокойны устрашающие вещи. Вдумайтесь в этот смысл. Боящийся испытал страх, поднялся на уровень выше, и это утвердилось в его сердце. Он перешел в макам страха. Что же после этого? Его качеством стало то, что страхи не пугают его и сами не пугаются его. Вещи, которых люди привыкли бояться, больше не пугают его. Кто боится Аллаха, того боится все на свете. Все сущее теперь уважает его. За некоторых авлия замечали, что даже дикие львы не причиняли им вреда, а они даже не были дрессировщиками из цирка, не воспитывали их и не выкармливали их с детства. Это состояние халь, а затем макам, в которых он пребывал. Есть предание о нашем господине Бишре аль-Мааруфе, как к нему пришли гости, которые ушли к утру. Он хотел, чтобы они побыли дольше, но они спешили в путь. Когда они покинули село, они прошли мимо леса, в котором было озеро.
Сложив одежду у берега, они зашли в воду. Тут пришел лев и уселся на их одежды. Они не могли ни выйти из воды к одежде, ни убежать с другой стороны. Лев перед ними, а они в воде и в замешательстве. Но тут явился наш господин и взял льва за ухо, сказав: «О Абу Харith, так арабы кличут львов. Разве я не говорил тебе не встревать на пути моих гостей?» Он дернул его за ухо, и лев, помотав головой, удалился. Какова здесь суть? Это состояние спокойствия его сердца, которое является плодом повиновения нефса, величию Аллаха и плодом успокоения сердца и его полной занятости страхом перед Аллахом. Его больше ничего не беспокоит в этом мире, и устрашающие вещи испытывают покой к нему, не боятся его. Он их не боится, и они его не боятся. Когда же эти вещи перестанут его бояться, то что будет тогда? Почему дикие звери нападают? Они нападают по двум причинам. Либо ради еды, когда они голодны, или ради чего-то другого. Ради чего? Когда они нападают, когда чувствуют опасность. И звери нападают либо ради еды, либо ради устрашения. Когда что-нибудь угрожает им, они нападают на это. Но боящийся Аллаха имеет в сердце постоянные лучи спокойствия. Обладатель макама получает безопасность через лучи спокойствия. Мир вокруг него и даже предметы чувствуют это и становятся мягкими к нему. Звери также чувствуют это в нем и слушаются его, и они не боятся друг друга. Они не будут бояться его, если он тоже не будет бояться их. Его существование не представляет для них угрозы. Звери не чувствуют от него жестокость грешного нефса, в котором есть качество хищника, вызывающее желание борьбы. Наш господин Ан-Наури упоминал пользу, исходящую от макама страха в сердце. Что же делать после ощущения страха? Как мы уже говорили, боящийся чего-то убегает от этого, кроме боящегося Аллаха, который бежит к Аллаху, в зависимости от силы страха перед ним. Поэтому имам Ан-Наури сказал: что сказал Хусейн Ан-Наури? Боящийся Аллаха бежит к Аллаху. Наконец мы подошли к пользе этого макама. Какова его польза? Постоянный поиск убежища у него. Боящийся убегает. И убегает куда? К тому, кого боится. Он единственный, кому убегают те, кто его боится. Итак, его польза — постоянное убежище, постоянное пребывание у его дверей. Наш господин Абу Сулейман ад-Дарани, один из великих, познавших Аллаха из Дария в Шаме, пусть Аллах пошлет им скорейшее избавление, сказал: «Какое бы сердце ни покинул страх, это разрушит его». Почему? Потому что это против природы вещей. Истина в том, что человек слаб в этом мире перед величием Творца, и в том, что Аллах обладает величием и силой, величавостью и мощью, будучи милостивым и милосердным. Такова суть вещей. Из этого следует, что надо придавать серьезное значение роли страха перед этим всем. Серьезная роль страха — это истина. Но если ты будешь жить в отрицании, то ты будешь вдали от истины. Или, как принято сегодня говорить, избегать действительности. Избегая чего? Действительности. Сегодня людей учат, говорят им: не страх является ошибкой или постыдным поступком, а отрицание страха. Стыдно быть неспособным управлять своим страхом. Храбрец не тот, кто не боится, о братья, а тот, кто умеет обращаться со своим страхом. Даже самые храбрые боятся на войне, но их отличает от трусов то, что трусы не умеют обращаться со страхом, а храбрец, испытывая страх, может совладать с ним, понять его, действовать подобающе страху, чтобы решить проблему. Поэтому не будь трусом в делах с Аллахом, будь храбрым. В том смысле, что надо признаться, что боязнь Аллаха неизбежна и истинна, и что с ней надо обращаться посредством храброго побега к Аллаху. Боишься Аллаха? Будь храбрым и беги к Аллаху, свят Он велик. Такой страх влечет за собой постоянное чувство взора Аллаха на этапе макам страха. Что это значит, постоянное чувство взора Аллаха? То, что человек будет жить в привязанности сердца к Аллаху. Если я боюсь и надеюсь на Него, свят Он велик, то я буду ожидать, что Он спасет меня от моих страхов. Я боюсь Его гнева, значит, я буду ожидать, что Он спасет меня от Него, так же, как и от Его наказания и изгнания из круга любимых рабов. Слава Аллаху! Это состояние муракаба позволяет тебе испытать истину того, что ты раб, и ты проходишь дальше в этой истине. Эту истину испытали ангел Джибрил, мир ему, и ангел Микаил, мир ему, когда увидели, как изгоняют Иблиса, да защитит нас Аллах от него из круга приближенных. В день его изгнания он был из приближенных наряду с ангелами, хотя сам был джинном. Джибрил и Микаил заплакали. Аллах спросил их, хоть он лучше знает их: «Что заставило вас плакать?» Они сказали: «О Господь, Иблис поклонялся Тебе много, а теперь он изгнанный. И мы боялись, что коснется нас то, что коснулось его». Так это передается о нем.
Всевышний сказал: «Оставайтесь такими». Это все еще кажется тяжелым, так? Кажется тяжелым потому, что эта правда не подходит мне и тебе. Ну послушай, Аллах может ощедрить этим меня и тебя, а я желаю, что Он это сделает. И прошу Его об этом. Так мы перешли от теории к претворению этого смысла в жизнь. Потом мы должны развиваться, чтобы это стало постоянным макамом в сердце, чтобы получить покой боязни. Покой боязни? Да, успокоение боязни. Как так? Воистину, приближенные Аллаха не познают страха. Они не боятся. Их страх обезопасил их. Воистину, приближенные Аллаха не познают страха и не будут опечалены. Они уверовали и были богобоязненны. Каково их положение? Им предназначена радостная весть в этом мире и в последней жизни. Еще будучи в этом мире, их страх приводит их к истинной сути безопасности. И это приводит человека к еще более тонкому смыслу. Один из познавших Аллаха сказал: «Не надейся на свой страх, я боюсь опираться на свой страх». Что это значит — опираться на свой страх? Это значит смешать понятие божественного спокойствия, исходящего от укрепления в сердце света боязни Аллаха, с иллюзией спокойствия, которая обманывает меня мой нафс, говоря мне: «Если ты боишься Аллаха, то ты молодец». Чтобы оставить меня без страха перед Аллахом, свят Он и велик. Но обладатель истинной боязни Аллаха, который живет спокойствием страха перед Аллахом настоящим образом, он живет в лучах спокойствия, нисходящих на него от Аллаха, свят Он и велик. Живет этим чувством по-настоящему, наслаждаясь им. Я завершу этот урок следующей истиной, которая покажется для кого-то странным. Но нет ничего странного в дарах Аллаха. Существует наслаждение от страха. Макам страха имеет усладу. Сладость страха — это когда в душе укрепляется свет боязни перед Аллахом, а другие ложные страхи исчезают из его души. И человек испытывает одурманивающее чувство присутствия Всевышнего. Был один человек по имени Алим или Улейм, которого Зу Аннун Аль-Мисри спросил: «Почему люди тебя прозвали сумасшедшим? Что лишило тебя разума?» Он сказал: «Страх потерять связь с ним. Вот то, что отняло мой разум». То есть сделал меня сумасшедшим страх потерять вкус любви в сердце, и эта боязнь бросила меня в состояние бреда им. В том смысле, что мой страх схватил меня сильно и бросил меня в чувство его присутствия, и я позабыл все, что вокруг меня, отчего люди стали думать, что я потерял разум в таком своем бессознании. Так мы перешли к следующему понятию, а именно к макаму надежды. Я прошу Аллаха, свят Он и велик, дать нам ощутить эти истины так, чтобы мы могли утвердиться на страхе перед Ним. О Аллах, даруй нам страх перед Тобой, который встанет между нами и неповиновением Тебе. О Аллах, даруй нам поклонение богобоязненных и надеющихся на Тебя, любящих Тебя, любимых Тобой и приближенных. Не превращай наши грехи в завесу между нами и истинами этих знаний. Помоги нашим душам возвышаться в уровнях очищения души так, чтобы они не могли препятствовать духовной стабильности и укреплению боязни и надежды в наших сердцах. Он и щедрейший из щедрых, и самый милосердный из милостивых. И да благословит Аллах и приветствует нашего господина Мухаммада, а также его семейство и его сподвижников. И воздадим в конце хвалу Аллаху, Господу миров. Фатиха.